Он не только на местности и поблизости. Он уважаем даже в кругу крупного бизнеса. Замечен он был с весьма влиятельным политиком. По понятным причинам не назову фамилию. Он уважаем артистами, людами, бандитами, тредастами, растой, рудбоями, бритами. Почему же пользуется таким авторитетом он у них? Да потому, вот именно поэтому. Ведь у него натуральный состав и никакой синтетики. Для него деловая этика превыше арифметики. Дадим дань уважения, все вместе поприветствуем представителей той благородной профессии. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них. Здрасте. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. Кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, это монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет. И Вавилон не перекроет нам кислород. Эй! Хочу выразить большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, это монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет. И Вавилон не перекроет нам кислород. Так что расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Если на райончике закончилось раньше времени, не наводите панику. Пока есть те, кто любит ботанику и у кого растут цветы на подоконнике. Ведь достаточно небольшого шкафчика, где днем и ночью светит яркая лампочка. Подготовить почву и удобрений гранулы, получить по почте посылку с тюльпанами. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, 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 расти. Пора познакомиться вам с героем нашей повести. Он совсем не то, о ком говорили бы все новости. Неприметный человек, приветливый соседями. Мы при котором не подумали бы, если б его встретили. Что известен он не только на местности и поблизости. Он уважаем даже в кругу крупного бизнеса. Замечен он был с весьма влиятельным политиком. По понятным причинам не назову фамилию. Он уважаем артистами, людами, бандитами, тредастами, растой, рудбоями, бритами. Почему же пользуется таким авторитетом он у них? Да потому, вот именно поэтому. Ведь у него натуральный состав и никакой синтетики. Для него деловая этика превыше арифметики. Дадим дань уважения, все вместе поприветствуем представителей той благородной профессии. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них. Здрасте. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, Чтоб Вавилон с носом остался. расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, это монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет. И Вавилон не перекроет нам кислород. Эй! Хочу выразить большой респект
тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, а монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет, и Вавилон не перекроет нам кислород. Так что расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас, тестер как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас, не стер как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Если на райончике закончилось раньше времени, не наводите панику, пока есть те, кто любит ботанику, и у кого растут цветы на подоконнике. Ведь достаточно небольшого шкафчика, где днем и ночью светит яркая лампочка. Подготовить почву и удобрений гранулы, получить по почте посылку с тюльпанами. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас, не стер как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас, не стер как не старался. Расти, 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 расти. Пора познакомиться вам с героем нашей повести. Он совсем не тот, о ком говорили бы все новости. Неприметный человек, приветливый соседями. Вы бы никогда не подумали бы, если б его встретили. Что известен он не только на местности и поблизости. Он уважаем даже в кругу крупного бизнеса. Замечен он был с весьма влиятельным политиком. По понятным причинам не назову фамилию. Он уважаем артистами, людами, бандитами, тредастами, растой, рудбоями, бритами. Почему же пользуется таким авторитетом он у них? Да потому, вот именно поэтому. Ведь у него натуральный состав и никакой синтетики. Для него деловая этика превыше арифметики. Дадим дань уважения, все вместе поприветствуем представителей той благородной профессии. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них. Здрасте. Стирал он нас, не стер как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас, не стер как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, а монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет, и Вавилон не перекроет нам кислород. Это раскары, я хочу выразить большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, а монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет, и Вавилон не перекроет нам кислород. Так что расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас, не стер как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас, не стер как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Если на райончике закончилось раньше времени, не наводите панику, пока есть те, кто любит ботанику, и у кого растут цветы на подоконнике. Ведь достаточно небольшого шкафчика, где днем и ночью светит яркая лампочка. Подготовить почву и удобрений гранулы, получить по почте посылку с тюльпанами. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас, не стер как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас, не стер как не старался. Расти, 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 расти. Пора познакомиться
познакомиться вам с героем нашей повести. Он совсем не тот, о ком говорили бы все новости. Неприметный человек, приветливый соседями. Вы бы никогда не подумали бы, если бы его встретили. Что известен он не только на местности и поблизости. Он уважаем даже в кругу крупного бизнеса. Замечен он был с весьма влиятельным политиком. По понятным причинам не назову фамилию. Он уважаем артистами, людами, бандитами, тредастами, растой, рудбоями, бритами. Почему же пользуется таким авторитетом он у них? Да потому, вот именно поэтому. Ведь у него натуральный состав и никакой синтетики. Для него деловая этика превыше арифметики. Дадим дань уважения, все вместе поприветствуем представителей той благородной профессии. Расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них. Здрасте. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб поклон с носом остался. Большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот бит круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, это монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет. И Вавилон не перекроет нам кислород. Эй! Это раскары, я хочу выразить большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот бит круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, это монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет. И Вавилон не перекроет нам кислород. Так что расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Если на райончике закончилось раньше времени, не наводите панику. Пока есть те, кто любит ботанику и у кого растут цветы на подоконнике. Ведь достаточно небольшого шкафчика, где днем и ночью светит яркая лампочка. Подготовить почву и удобрений гранулы, получить по почте посылку с тюльпанами. Расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, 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 расти. Пора познакомиться вам с героем нашей повести. Он совсем не тот, о ком говорили бы все новости. Неприметный человек, приветливый соседями. Вы бы никогда не подумали бы, если бы его встретили. Что известен он не только на местности и поблизости. Он уважаем даже в кругу крупного бизнеса. Замечен он был с весьма влиятельным политиком. По понятным причинам не назову фамилию. Он уважаем артистами, людами, бандитами, тредастами, растой, рудбоями, бритами. Почему же пользуется таким авторитетом он у них? Да потому, вот именно поэтому. Ведь у него натуральный состав и никакой синтетики. Для него деловая этика превыше арифметики. Дадим дань уважения, все вместе поприветствуем представителей той благородной профессии. Расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них. Здрасте. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он нас, не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб поклон с носом остался. Большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот бит круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, это монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет. И Вавилон не перекроет нам кислород. Эй!
Это Раскар, я хочу выразить большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, а монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет, и Вавилон не перекроет нам кислород. Так что расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас тестер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Если на райончике закончилось раньше времени, не наводите панику, пока есть те, кто любит ботанику, и у кого растут цветы на подоконнике. Ведь достаточно небольшого шкафчика, где днем и ночью светит яркая лампочка. Подготовить почву и удобрений гранулы, получить по почте посылку с тюльпанами. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас тестер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас не стер, как не старался. Расти, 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 расти. Пора познакомиться вам с героем нашей повести. Он совсем не тот, о ком говорили бы все новости. Неприметный человек, приветливый с соседями. Вы бы никогда не подумали бы, если б его встретили. Что известен он не только на местности и поблизости. Он уважаем даже в кругу крупного бизнеса. Замечен он был весьма влиятельным политиком. По понятным причинам не назову фамилию. Он уважаем артистами, людами, бандитами, тредастами, растой, рудбоями, бритами. Почему же пользуется таким авторитетом он у них? Да потому, вот именно поэтому. Ведь у него натуральный состав и никакой синтетики. Для него деловая этика превыше арифметики. Дадим дань уважения, все вместе поприветствуем представителей той благородной профессии. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них. Здрасте. Стирал он нас не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, а монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет, и Вавилон не перекроет нам кислород. Это Раскар, я хочу выразить большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, а монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет, и Вавилон не перекроет нам кислород. Так что расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Если на райончике закончилось раньше времени, не наводите панику, пока есть те, кто любит ботанику, и у кого растут цветы на подоконнике. Ведь достаточно небольшого шкафчика, где днем и ночью светит яркая лампочка. Подготовить почву и удобрений гранулы, получить по почте посылку с тюльпанами. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас не стер, как не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите, прямо под носом у них здрасте, простите. Стирал он нас не стер, как не старался. Расти, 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 расти. Пора
познакомиться вам с героем нашей повести. Он совсем не тот, о ком говорили бы все новости. Неприметный человек, приветливый соседями. Вы бы никогда бы не подумали бы, если бы его встретили. Что известен он не только на местности и поблизости. Он уважаем даже в кругу крупного бизнеса. Замечен он был с весьма влиятельным политиком. По понятным причинам не назову фамилию. Он уважаем артистами, людами, бандитами, тредастами, растой, рудбоями, бритами. Почему же пользуется таким авторитетом он у них? Да потому, вот именно поэтому. Ведь у него натуральный состав и никакой синтетики. Для него деловая этика превыше арифметики. Дадим дань уважения, все вместе поприветствуем представителей той благородной профессии. Расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них. Здрасте. Стирал он на стестерках, не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он на стестерках, не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, это монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет. И Вавилон не перекроет нам кислород. Эй! Я хочу выразить большой респект всем тем, кто растит, кто культивирует у себя дома этот вид круглый год. Под эту регги-музыку пускай всегда собирает он богатый урожай. И кому-то везут, а кому-то не везет. Цены растут, это монополии гнет. Но если кто-то растит, тут что-то растет. И Вавилон не перекроет нам кислород. Так что расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он на стестерках, не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он на стестерках, не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Если на райончике закончилось раньше времени, не наводите панику. Пока есть те, кто любит ботанику и у кого растут цветы на подоконнике. Ведь достаточно небольшого шкафчика, где днем и ночью светит яркая лампочка. Подготовить почву и удобрений гранулы, получить по почте посылку с тюльпанами. Расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он на стестерках, не старался. Расти, расти, чтоб Вавилон с носом остался. Расти, растите, расти, растите. Прямо под носом у них страсти, простите. Стирал он на стестерках, не старался. Расти, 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 расти. Пора познакомиться вам с героем нашей повести. Он совсем не тот, о ком говорили бы все новости. Неприметный человек, приветливый соседями. Вы бы никогда не подумали бы.